Собрались в третий раз у костра памяти. Каждый год приходят сюда ученики, которые гостеприимно нас принимают, плюс студенты Лагденповского техникума и женская организация «Лада». Силами женской организации «Лада» при финансовой поддержке Алены Васильевны Фитюлиной был создан фильм «Бессмертный полк». Мы этот фильм дарим вам, чтобы вы посмотрели. Здесь про дедов и прадедов, людей, которые живут в нашем городе, в городе Лагденпохья. Я думаю, вам будет очень интересно это узнать и посмотреть. Это вам. Спасибо, Люба, спасибо. Большое спасибо. Надо напомнить о том, что в прошлом году мы также получили бесценный подарок. Все фильмы о Великой Отечественной войне, которые были сняты в бытность Союза Советских Социалистических Республик. Они сейчас у Елены Леонидовны хранятся. Вот. Достаточно дорогой подарок. Еще раз мы благодарим вас за то, что вы появляетесь в эти дни у нас. Всего доброго. От имени студентов я хочу сказать огромное спасибо. Было очень приятно видеть, как ребята поют «Катюш», казаков в Берлине. Откуда они знают? Это восхищение. Большое спасибо. Очень приятно. Ну а теперь, Любовь Васильевна, что мы делаем дальше? Мы едим солдатскую кашу, горячий чай пьем и как обычно, песни, пироги, и поем песни о Это... войне под баян. Просто поем песни у костра.